Любова. Какое название замечательное. Совершенно случайно здесь сегодня оказался. Ну, потом расскажу. От старых друзей весточки нет, грустно. И на душе от свежих газет пусто. И от несвежих невелика потеха. Правда, вот был армейский дружок, уехал. Ой-ой, ой-ой, уехал, ой-ой, ой-ой, уехал. Запил сосед, у них на фабрике стачка. С чаем беда, осталась одна пачка. Не на траве. Редкий случай. Все это не на траве. Постирал. Ох и было, ох и попахал я в этом во всем сегодня. Но теперь все чистенькое. Это суздальская вода, просто вода для чая. Это, наверное, догадываетесь, что такое название. Владимирский номер 2. Ну, водка это. Для чего думаете? Думаете, пить? Нет. Это для того, чтобы мыться и умываться. Когда кругом трава и воды нет, это хорошо помогает. Ну вот, сегодня она мне не нужна. Сегодня горячая вода, стирка и все такое. Вот. Самое главное бы хотелось бы прежде всего сказать. Вы знаете, я уже привык к тому, что каждый день снимают с меня отпечатки пальцев. Сегодня тоже снимали. Опять задерживали, возили, увозили. Сегодня еще обыскивали, как это, буквально каждую штанину и что между штанин, как говорится, болтается. Нет ли опасных предметов, взрывчатых веществ, там, наркотиков, запрещенных, ну и так далее. А главное не это. Главное, что я начал читать лекции просветительского характера об Александре Габышеве, его судьбе. Вы не подумайте, в каких коллективах-то. Я сам не думал, что я начну читать лекции именно там. В коллективах правоохранительных органов, районных отделений полиции. Вчера читал лекцию в Нижнем Новгороде сотрудникам полиции. Сегодня в городе Ковров. Город Ковров находится от трассы, где меня задержали в обед, в 50 километров. Меня увезли в обратном направлении, не в сторону Владимира. Никиту задержали, ну, по крайней мере, хоть повезли по направлению к Москве. Меня повезли в обратном, где я уже был, так сказать. Вот. И там расспрашивали. И я тем, кто, наоборот, от меня требовал объяснительно, я рассказывал об Александре Габышеве, почему приговор незаконен, почему принудительное лечение это величайшая несправедливость, вот судебная ошибка, по приказу ли, под давлением ли судья принял это решение. Это духовная ошибка, человеческая, а самое-то главное, что это ошибка государственных органов власти, силовых структур, правоохранительных. И вот об этом сегодня читал лекцию в Коврове. Приходил послушать начальник полиции города Коврова.
интересовались и задавали вопросы спецслужбы, похоже, областного уровня офицеры. Одним словом, я рассказываю, не знаю, насколько благодарным слушателям, но рассказываю очень много, продолжаю утверждать, объяснять, что государство совершает ошибку, очень крупную, государству нужны перемены. Без перемен никогда никакого развития еще не было. Развитие – это и есть перемены. И Александр Габушев звал к этому развитию, гармоничному, мирному. И это величайшая государственная ошибка, что за это он понес суровое, несправедливое, совершенное наказание. Предстоит ему, если 2 сентября суд не отменит решение городского суда в Якутске. Вот, теперь по поводу этого Коврова. Почему мы оказались в разных местах? Дело в том, что Никита молодой идет быстро, и он уходит вперед намного. Даже если я раньше выхожу утром со стоянки, он меня быстро догоняет и уходит далеко вперед. А сегодня у меня был план 10 километров по полной выкладке, с рюкзаками, с мешками, ну, со всеми делами, полностью, все. И 10 километров от и до, от 232 до 222 я прошагал. Вот. Только поставил рюкзаки на землю, чтобы передохнуть. Только мне позвонили, сообщили про Никиту, и вот через 5 минут и за мной приехали. Повод, они не заморачиваются, конечно, сильно, но сегодня мы смеялись уже вместе. Повод был такой, когда я спросил, ну а в связи с чем меня задерживают-то сегодня? Мне объяснили, в городе Коврове участились уличные кражи. И в связи с этим была разослана ориентировка на тех, кто ходит по дорогам, с моей фотографией. Это потом работает и будет работать долго теперь. Сотрудники ГАИ повсюду останавливают машины, где появляется белая борода. Убедились уже в этом. Сегодня, вот, недавно убедились, что таксист на меня потом смотрел, ты чего, ты кто, понимаешь? Почему я оказался в отеле «Государь»? Ну, название, конечно, да, название. В общем, меня когда отпустили, пальчики сняли, все объяснения эти все взяли, по кабинетам поводили, лекцию выслушали. Мне же вызвали такси потом и сказали, езжай куда хочешь, если деньги есть. Ладно, ваша помощь была, так сказать, ну, очень к месту. Я из этого Коврова, а город-то сам по себе делал пулеметы, автоматы ППШ, знаменитый в узких кругах пулемет «Утес», ну, выглядит ужасно, он не попал в Золотое кольцо. Если бы вы видели, как выглядит кабинет этого сотрудника, который меня опрашивал, страшные стены времен 70-х годов, даже без обоев. Если в Нижнем Новгороде хотя бы обои были 80-го года, и это даже без обоев, оборваны и больше не наклеен. Линолеум с бетоном вырван, как будто танк прошел на полу. Шкафчики, ну уже ни у какой старушки вы не найдете такие шкафчики. Столы, я им прямо сказал, ребята, сейчас на помойках лучше столы выносят люди. Возьмите с помойки, это будет красивее, чем ваши столы. Одним словом, когда начальник изъявил желание увидеть меня и побеседовать, отделение городского, районного в Коврове, а у него кабинет приличный, такой вполне современный, я ему говорю, вы знаете,
Вот о интерьере, об удобстве сотрудников тоже ведь надо думать. Это некрасиво, что они работают в ужаснейших условиях просто. Как будто они вообще не выходили из 80-х. Ну, кстати, город Ковров слегка напоминает 80-е годы по-своему. Очень сильно напоминает. В отличие от Нижнего Новгорода, красавца города, красавца. Ну вот. Значит, в Тюмени лекцию читал, в СИЗО читал, в Нижнем Новгороде читал, в Коврове прочитал. И когда таксист меня повез, я говорю, куда едем? Никита сказал, где-то надо быть рядом с Клязьмой завтра, чтобы мы могли встретиться. Я говорю, мне надо на Клязьму куда-то, а куда не знаем. Он говорит, значит, Боголюбово. Я говорю, о, какое красивое название, на карте видел, вези. Не так дорого, он меня привез. Я говорю, ну, вижу храм. Говорю, так а здесь куда? Где вообще Клязьма там? Он говорит, ну вот это место вот неплохое, больше ничего посоветовать не могу. Вот я только его вот вижу, других не знаю. Я поворачиваюсь, написано «Государь». Гостевой двор. Я думаю, ну, наверное, коли я говорил там о царях в лекции, о царях, вот, видимо, поэтому и попал в государь. Ну, что любопытно, захожу, никого нет, ничего нет, говорю, где администратор, ресепшн там, ну, так, громким голосом, я часто громко говорю. Выходит девушка молодая и говорит, Дед Мороз. И я подумал, ладно, останусь, как Дед Мороз здесь. И так, кстати, меня там и написали. По прибытию гость Виктор Егоров, Дед Мороз. Так и написали. Вот. Второе, и самое главное, уж извините за вечерний такой длинный монолог, меня очень много в Коврове сегодня и с полной серьезностью расспрашивали, что из себя представляет российское общественное движение к свету и свободе. Я на них вот... Какое движение? Ну как? Движение? Вот у вас тут написано движение, тут написано движение. Так я говорю, движение это по трассе движение. Нет. Ну, давайте, так сказать, трасса это трасса, а само движение. Значит, в умах правоохранительных органов появилась формулировка, что в России существует движение к свету и свободе. Любопытно. Я, честно говоря, сначала удивился, а теперь думаю, так это же хорошо. Ну и пусть это будет движение к свету и свободе. Пусть это будет общественная идея, мысль, общественное стремление к свету и свободе. Ну вот тут я и лекцию о свете и свободе и начал. И начал, и начал. И закончил потом. Вот. Это очень важно. Ну, а то, что как бы мешает спокойно идти, как участника уличных краж, я им хохотал. Я говорю, вы вообще представляете, ведь вы же правоохранители, связаны с этим делом, что кто-то наворовал полный мешок, значит, гигантский рюкзак во время уличных краж. И идет по главной автодороге России мимо постов ДПС, так сказать, идет с огромным мешком, так сказать. Вы таких вообще воров видели, грабителей? Они тоже смеются. Главное, ведь все понимают, все понимают. Ну, так мне и говорят, ну, это наша работа, нам, не будем рассуждать, кто и какую работу должен делать. Но улыбаются, все понимают. Более того, когда я их спросил, вам не кажется, что вы занимаетесь глупостью, когда могли бы приносить пользу государству? И мне говорят они, не кажется, а это точно. Вот так-то. Вот так-то, государи. Вот так-то ваши слуги, так сказать. Они должны быть слуги народа, а теперь они ваши слуги.
тупой, глупой работой занимается, когда действительно, наверное, в Коврове участились уличные кражи. Вот, ну что, сегодня удалось вымыться, постираться. Ну, не будем говорить спасибо государю, а скажем спасибо таксисту и администратору, которые с распростертыми объятиями встретили Деда Мороза. Завтра буду искать Никиту. У Никиты это первое задержание вроде, он, может быть, волновался. К тому же у меня тачка, кажется, сломалась, судя по его телефонному звонку. Завтра будем искать друг друга с Никитой, чтобы продолжить путь. Забрали меня, когда оставалось только 29 километров до Владимира. Вот, теперь, наверное, 19 где-то. Ну, это примерно так мы и хотели сегодня где-то в этом районе быть с Никитой. Вот, завтра найдем друг друга и продолжим. А проверки на дорогах будут, видимо, продолжаться. Глупая работа не закончится, видимо. Но любопытно, я им сегодня мысль такую сказал, даже они, по-моему, оценили. Я говорю, вот вы понимаете, есть два памятника Минину и Пожарскому. Один оригинал в Нижнем Новгороде, а второй в Москве копия. Так вот, народовластие, которое проявило себя в 1611 году, и памятник поставлен вот руководителем тогда вот движения народовластного, тогда, когда народ взял власть, и народ, так сказать, решал судьбу государства. Вот. Этот памятник оригинал. Вот то народовластие в Нижнем Новгороде, это оригинал. А вот Государственная Дума и все прочие, так сказать, нынешние парламенты российские, это плохая копия народовластия. Ну, если, конечно, граждане пойдут на выборы и смело и решительно свою точку зрения продемонстрируют во время голосования, то, конечно, алимент народовластия будет и 19 сентября. Не верят мне, я им говорю, 20 сентября начнется тот процесс, который запустит перемены в России. 20 сентября уже очень скоро. Думают, а кадровые перестановки будут? Я говорю, конечно будут кадровые перестановки. Очень скоро начнутся кадровые перестановки. Думают. Пусть думают. На кухне записка, не жди, останусь у Гали. По телеку рядятся, как дальше жить, достали. Ой,